Расскажу вам пару слов о будущем фасаде этого дома. Фасад будет выполнен в части второго этажа дома. Это будет декоративная штукатурка, окрашенная в цвет близкий к белому. Между окнами первого этажа и второго этажа практически по всему контуру дома будет проходить декоративный короб с подсветкой. Ниже этого короба, по всему протяжению этого короба будет смонтирована декоративная рейка под дерево того же стиля, как и входная дверь. Входную дверь вы уже, наверное, видели. Эта декоративная рейка будет опоясывать дом на 80%. То есть от входной группы и до практически противоположного угла.